Шевченковская светлица полна гостей здесь сегодня, кроме лицеистов, музейные работники, библиотекари, работники архивной службы и гости из Украины. Мы этим мероприятием открываем новое направление работы в целом в украинской общины. Которая называется деятельность швейчерской следвы. Потому что светлый это не только помещение, которое можно было бы кого-то принять, показать и так далее. Это площадка для проведения различных мероприятий, культурного плана в первую очередь. Поэтому оно очень знаковое. Сегодня здесь говорили о книге. Когда впервые она появилась, кому была доступна, каким было ее содержание. И, конечно, о ее роли в истории. Завели споры и о том, уцелеет ли книга в условиях жесткой конкуренции с медиаресурсами. Больше я за подробности информации обращаюсь к интернету, чем к книге. Я выбираю интернет, потому что если надо найти информацию, ты забиваешь просто в гугле, а не листаешь там содержание, не ищешь книжки. В наше время преобладает ну, людей в зависимости от интернета. Но не стоит забывать книги, книги так же как и современных авторов, также же и классические. Есть такие книги, про которые просто нельзя не знать. Унесенные весом, также современные авторы, Стефани Майер, Юлия Лимеш. С одной стороны, можно сказать, что книга вытесняется интернетом, переживает тяжелые времена. Но, с другой стороны, можно сказать, что интернет – это новая форма книги. Взрослые решили этот спор. Победителем все равно будет книга. Хоть в печатном, хоть в электронном варианте. Главное, считает библиотека и учителя, что дети читают. А значит, узнают что-то новое и развиваются. Снежана Попова и Виктор Гирля. ТСВ.